В интернете ходит очень много всяких историй о том, какие поляки. Много людей рассказывают о их сущности, о том, что это за люди. Вот, и мне кажется, я тоже должен рассказать свою историю. О том, как с нами поступили поляки, хозяева нашего последнего жилья, в котором мы сейчас больше не живем. Первый звоночек был еще с самого начала, когда мы только заселялись. Это то, что они нас заселили без оказия-найма. Несмотря на всю ту ситуацию, которая сейчас на рынке аренды недвижимости происходит, они у нас не взяли не просили у нас делать этот оказия-найм, нотариально заверенный вот этот документик. Вот еще тогда стоило обратить внимание и задуматься, но окей, мы просто спешили, нам нужно было срочно найти жилье, без оказия-найма, значит без оказия-найма, окей, хорошо, заехали, начали жить. А потом они, когда показывали жилье, когда мы заселялись, у них несколько квартир, как оказалось. Вот, но именно в этой они жили сами не так давно до нас, и они оставили нам всю технику, которая была там, и полная оснащенная кухня, вот прямо все до мелочей. Вот настолько, чтобы вот не надо было ничего покупать. Вот вообще практически ничего. Все, тарелки, вилки, ложки, куча миллион разных видов стаканов под любой напиток. Все оставили, говорит, пользуйтесь. Ну ладно, живем дальше. Как я сказал, что мы торопились, чтобы заселиться, потому что приехали в такой спешке, и у нас не было автомобиля в этот момент, когда мы приехали в Польшу год назад, у нас не было автомобиля, и я просто забыл, даже не думал о том, что... забыл о том, что мы планируем покупать автомобиль, потому что у нас 2 детей, нам нужно было, и... Разговор про гараж изначально не шел, а потом оказалось, что у них есть гаражное место. Потом, когда я сказал, что мы будем покупать авто, они сказали, вот есть же место у нас. И мы не договаривались о нем вообще. Они могли просто взять и сдать его нам за дополнительную плату, но они сказали, ничего не надо, просто берите, пользуйтесь местом парковочным в гараже подземном. Вот. Ну ладно, вот так вот. Ну, что нам оставалось? Мы взяли и пользовались. У них на кухне была такая встроенная вытяжка, очень какая-то сложная система. Они сказали, что она у них уже у самих 2 года не работала, но они ею не пользовались. Вот, но мы много готовим и попросили у них просто так спокойно попросили починить, может быть получится. Что они сделали? Они взяли и починили ее, заказывали там какую-то дополнительную часть из Европы, она долго ехала, дорогущая, взяли и починили нам эту вытяжку, чтобы работала, представляете? Ну ладно, ну хорошо, ну что нам еще делать остается? Ну продолжаем жить, живем дальше. Да потом через месяц от них поступает звонок, ни с того ни с сего, и спрашивают, все ли у нас в порядке, и там как-то странно сформулировала хозяйка, что я подумала, вспомнила, что у нас там что-то на кухне не хватает техники, может быть вам что-то докупить? Представляете? Вообще ничего плохого не делал, просто звонит мне и говорит, может вам докупить техники какой-то на кухню? Я в шоке просто говорю, нет, не надо, спасибо, все хорошо, всего хватает, потому что мы там что-то свое купили, я уже боялся даже об этом говорить, чтобы она деньги мне не вернула за то, что мы купили себе. Вслед за предложением купить техники, когда они приходили за какими-то там забытыми вещами еще из квартиры, посмотрели, говорит, может вам мебель поменять, вот там тумбочки какие-то уже типа несовременные, может мебель поменять. Представляете, приходит к нам в дом, который мы у них арендуем, и говорит, может вам мебель поменять? А я вообще, я даже не заикался про мебель. Ну, вот так вот. Вот такие вот отношения. Потом однажды я на этой подземной стоянке встречаю хозяйку, она приехала возле стоянки, у них еще было место для хранения, которое они нам не отдали, но вот хоть здесь нормально, по-человечески поступили, вот его хотя бы бесплатно нам не отдали, сказали, что им нужно, и хотя бы здесь пронесло. И вот мы с ней там разговорились, мы рассказываем, что любим кемпинги и так далее, и она говорит, мы купили кемпер-вэн, хотите, берите, летом попользуйтесь, просто так.
Ну это куда годится? Куда? Ну есть же какой-то предел, я не знаю. Конечно, мы из-за своей белорусской скромности, из-за того, что мы вот так вот, извините, пожалуйста, извините, нет, но отказались, потому что как-то неприлично. Вот. Ну и в итоге они оказались, что они спланировали куда-то все равно летом сами уезжают вроде бы. Поэтому пронесло. Спасибо ситуации, что как-то сама рассосалась. Но самое вопиющее, я сейчас расскажу, это просто вот уму непостижимо. У нас ребенок взял ножницы, просто заигрался, забаловался, взял ножницы и провел вот так вот по плазме телевизора ножницами, вот так вот, такую полоску примерно, не знаю, сантиметров 15-20. Просто взял ребенок, поигрался и поцарапал телевизор. Мы люди как честные и совестливые, конечно же, в следующий раз при встрече, конечно, сказали про телевизор. И знаете, что они сказали нам? Говорит, да ладно, что не бывает. Она его включила, он все показывает, все хорошо работает, типа, ну и проехали. Ничего страшного. В смысле ничего страшного? Ребенок поцарапал телевизор. В смысле ничего страшного? Ну вот так вот сказали. А что я могу? Мы вообще иностранцы, мы приезжие, мы иммигранты. Что вообще мы можем? Какое у нас право какое-то есть вообще хоть на что-то? Что я могу сказать? Хорошо. Стою, говорю, хорошо. И контрольный вообще просто при выселении это вообще отдельная история. Когда у нас закончился срок аренды, и мы планировали уезжать вот на 3-месячное турне по кемпингам, в котором мы сейчас находимся. Об этом я отдельно записывал видео. И сейчас у нас такой мини-сериал про то, как мы тут с кемпинга на кемпинг живем в палатке без жилья. У нас задержались документы и дополнительный номерной знак для багажника на велосипеды. Я попросил хозяйку, говорю, может быть, есть возможность, вы оставите нас на каких-то там на неделю больше, я вам посуточно с вами рассчитаю за каждую ночь, может быть, как-то можно это посчитать, чтобы вот туда-сюда. И просто спросил. Но она сказала мне, нет, не надо платить, просто живите. В итоге 10 дней нам пришлось жить бесплатно. У них дома, в их квартире. Просто так. И после этих 10 дней все равно еще задерживался дополнительный знак для багажника. И я попросил оставить на лестничной площадке велики или у них внизу, возле гаража. Она говорит, нет, оставляйте в квартире. И оставила нам ключи. Я вообще, в смысле, просто так. Говорит, потом, когда нужно будет, через сколько 3-4-5 дней, приедешь, заберешь велики и бросишь ключи в почтовый ящик. Вообще ничего не понимаю. И опять дополнительных денег за это не взяла. Говорит, просто все окей. Вообще ничего не понимаю. Вы понимаете? Вот такой вот пример поляков. И на самом деле за год жизни нам большинство именно таких людей и встречалось. Вот такая правда. Как есть. Ничего не выдумываем, ничего не приукрашиваем. Вот так вот. Поэтому думайте сами, смотрите, будьте осторожны. Разные люди встречаются на пути у всех. Мы желаем, конечно, всем, чтобы попадались только классные люди. Вот, например, такие, как к нам попались хозяева. Это молодые, современные, адекватные, интеллигентные поляки. Очень классная пара. Вот с таким отношением. Просто так. Всем желаем только добра и самого лучшего. Увидимся в новых видео. Пока-пока.